Сегодня ночью в половину второго моча ударила в голову, резко прыгнул на шторы, следом скинул на пол все, что криво стояло. Кожаный раб мой сквозь сон ругался яро, дал ему время до рассвета чуть поспать, затем разбудил его где-то в утра так 5, ору ему дай жрать, никогда еды не видел. Он покидает кровать, я кушаю, мне охуительно. Затем он пошел собираться на работу, мечтая душой о воскресеньях, субботах. Мне вообще похую, проводил его и спать. Не, ну а шо, свою жизнь я люблю, быть котом хорошо.